что, может, объяснишь людям, что здесь происходит? Окей. Здесь происходит туризм. У нас в офисе, как вы уже догадались по декорациям, туристическое агентство «Море» и у нас сейчас тот период, когда мы уже много знаем, много видели и очень хочется этим поделиться. Поэтому созрела идея сделать канал на YouTube. Какой-то там тысячный канал про туризм, но, по крайней мере, у вас будет выбор. Идея, на самом деле, это созрела очень давно, потому что было уже очень много поездок, и рабочих, и рекламных, и каких угодно. И даже очень... слишком много. Да, даже слишком много в последнее время. И поэтому у нас есть очень много отснятого материала, который, на самом деле, просто лежит, пылится, и мы никак не можем взять себя в руки и сформировать его в какую-то картинку, которую будет хорошо, удобно и быстро вам показать. Вот, собственно, для этого мы делаем свой канал. Мы сможем отвечать на ваши вопросы и общаться с вами теперь не только в соцсетях и в офисе, а также через канал на YouTube, через ваши комментарии. Обязательно будем отвечать на все ваши вопросы. Бывают ситуации, с которыми туристы сталкиваются вообще совершенно неожиданно и абсолютно теряются, даже если они опытные, что делать, куда бежать, кому звонить. Мы иногда сталкиваемся с ситуациями абсолютно неожиданно. Я до сих пор при организации отпуска, как начинаешь собираться, собирать чемоданы, что брать с собой, что не брать. Да, существует очень много секретиков, которые обычно не афишируются, существует очень много всяких фишек у туроператоров, у турагентов, у авиакомпаний, и, в общем-то, все это мы планируем раскрывать здесь на YouTube. А также мы будем вместе с вами путешествовать, будем вместе с вами мечтать о путешествии. Будем брать вас с собой. И будем брать вас с собой. Первое видео мы снимаем при помощи оператора. Ссылка на его работу будет внизу в инфобоксе. И следующее видео будем снимать уже, понятное дело, своими силами. Не судите строго. О да, не судите строго, потому что это будет очень эпично. Но и мы будем учиться вместе с вами параллельно. Вот. Ссылки на наши соцсети, на то, как нас найти, на то, чем мы занимаемся, тоже внизу в инфобоксе. Заходите, заглядывайте, подписывайтесь, не забудьте нажать на колокольчик, потому что таким образом вы будете получать все обновления, которые будут выходить примерно раз в неделю, раз в 2 недели, если... Мы будем стараться. Если ничего не случится. Вот. Поэтому с вами была Алина. Это Аня. Это Аня. Вот. И изучайте мир.